Это коллекция блендеров в большом магазине. Все они грешны тем, и дорогие, и дешевые, что связка между чашкой и мотором хилая-хилая пластиковая. Вот она срабатывается через 3 минуты после покупки. А сколько этому блендеру лет, я вам не скажу. Но у него тоже сработалось, но через вот это вот количество лет. Выручают китайские братья вот такой красивенькой муфточкой с Алиэкспресс. Да, но подпилить немножко надо. Установили. И сколько она еще будет работать лет, я не знаю.